В расследовании уголовного дела о взрыве в Минском метро у следствия появилась новая, 4-я версия. Об этом сообщил сегодня на брифинге замгенпрокурора Беларуси руководитель следственной группы по расследованию теракта Андрей Швед. Накануне председатель КГБ Беларуси Вадим Зайцев назвал 3 версии теракта в Минском метро. Одна из них – попытка дестабилизировать ситуацию в республике, вторая – причастность ко взрыву молодых экстремистов, третья – действие человека с нездоровой психикой. Мы пытаемся связаться сейчас с Павлом Свердловым, журналистом Европейского радио Беларуси для Беларуси из Минска. Может быть, мы сможем это уже сделать в течение выпуска. Да, мне подсказывают режиссеры, что действительно удалось нам с Павлом связаться. Тогда мы узнаем сейчас какие-то подробности. Павел, здравствуйте, как слышно? Есть ли у нас связь с вами? Здравствуйте, есть связь, если вы меня слышите. Да, то... отлично. Что за 4-я версия мотивов теракта? Вам что-нибудь известно об этом, то, о чем замгенпрокурора сегодня заявил? Честно говоря, не получилось ничего разузнать, но мне кажется, что это какая-то внешняя версия. Может быть, это какая-то уловка для того, чтобы ослабить внимание к этим 3 версиям, которые сейчас есть. Вполне возможно, что эта версия связана с тем, что уже идут допросы людей, которые задержаны ночью. Известно про них, что это один из жителей белорусских областей, про другого известен год рождения, 1986, и известно, что они дали письменные показания. Конечно, содержание этих показаний непонятно, но вот какая-то новая версия вполне может родиться именно из них. Ну, мы искренне надеемся, что как-то невиновные люди даже в связи с этими быстрыми показаниями не будут затронуты и наказаны. То есть у вас те же примерно сведения, что и у нас здесь в Москве в данном случае о задержанных. Они действительно очень мало сообщаются, не имена. Ну, кроме того, что это граждане Беларуси, судя по всему. Да, если они жители областей, были задержаны на территории Беларуси. Никаких других деталей. Ну, повторюсь, сведений крайне мало. Единственное интересное, вот здесь получается немножко общаться с людьми, которые в больницах, с их родственниками. И вот тут появилась вчера история про девушку, которая осталась под завалами. Даже в то время, когда место трагедии посещал Александр Лукашенко, вот один человек находился под завалами. Эта девушка, ее только в районе 11, то есть через 5 часов после теракта, извлекли из-под этих вот завалов и доставили в больницу. Уже, опрошены друзья, это студентка 5-го курса Минска, и вот наш корреспондент выяснил, что в больнице, где она сейчас находится, в приемном листе написано, что она поступила в 18:25. То есть кто-то, скажем, показания расходятся, и кто-то, наверное, врет. Такой вопрос задам. Настрой какой у людей? Если даже по обычным разговорам судить, люди верят в то, что спецслужбы так мгновенно задержали террористов и одного просто непосредственного исполнителя, если судить по заявлению? Такое чувство, что террористы вообще не прятались. Действительно, если после совершения такого тяжкого преступления за сутки человека задерживают, это, конечно, наводит на мысли. Вот. Люди очень много разговаривают, очень много обсуждают друг с другом то, что произошло. Обсуждают то, что несколько машин скорой помощи дежурили недалеко от места трагедии, от места взрыва, за полчаса, может быть, появились до того, как вот все это произошло. Обсуждают мотивы, что кому выгодно. Это приходится слышать даже вот в троллейбусах, в автобусах и просто идя по улице. И очень в ходу сейчас цитата из Ленина о том, что для того, чтобы отвлечь людей от каких-то экономических передряг, которые происходят в обществе, для того, чтобы их каким-то образом консолидировать, вот лучше всего подходит какая-то трагедия национального масштаба. И эту тоже цитату приходится слышать от людей в спортивных костюмах, буквально, вот, которые идут по улице между собой, обсуждают масло подсолнечное, сахар и то, что нету валюты в обменных пунктах. Спасибо, Павел. Павел Свердлов, журналист Европейского радио для Беларуси, на связи с телеканалом «Дождь» из Минска.